Стоит отметить, что причиной пожара может стать брошенная в лесу сигарета или пустой баллончик от дезодоранта, взорвавшийся под солнечными лучами. Но все-таки более реальная угроза – костры. Несмотря ни на что, теплые дни все равно являются поводом для дачников, владельцев частных домов и просто неравнодушных к чистоте начать уборку дворов и участков. При этом мусор и листья люди привыкли просто сжигать. И даже самый небольшой и безобидный, на ваш взгляд, костер может обернуться большим пожаром. Из-за него можно поплатиться штрафами и даже лишением свободы. Сейчас расскажу все подробнее. Вначале о штрафах. Они могут варьироваться. Если особый противопожарный режим в области не введен, то за разведение костра придется отдать от 1 до 1500 рублей. Если особый пожарный режим в области введен, это случается в жаркие летние месяцы, то штраф за слишком радикальную уборку, желание согреться или приготовить еду там, где этого делать не стоит, составит уже от 2 до 4000. Замечу, если вы не уследили за разведенным костром, огонь перекинулся на соседний дом или участок, которым нанес ущерб на сумму от 250 тысяч рублей или даже привел к гибели людей, будет заведено уголовное дело. Ну и под конец скажу, что за 2015 год в Ярославской области 89 человек были привлечены к административному наказанию за разведение костров в неположенном месте, и 1 человек понес уголовную ответственность. Помните, если вашему соседу покажется, что ваш костер слишком опасный, он вправе вызвать пожарных и полицию, а те уже могут привлечь вас к ответственности. Да, действительно, хотя бы в рамках экономии собственного бюджета стоит быть поосторожнее.